Сплошные профессионалы. 5 углов, 5 углов, 5 углов. Пять углов, центр. Двадцать 08.02 елка стоит. Какие-то карусели, дичь. Абсолютная дичь. ЖД вокзал впереди, а мы идем смотреть на море и, возможно, на ледокол. Китайские товарищи, модные девчата китайские, вообще. 5 углов. Короче, все китайцы прут туда, значит, что-то там дают. Лови краба, короче, понтовое место тут. Думал, тут проход, а тут понтовое место, лови краба. Город-герой Мурманск. ЖД. Вон вдали Алешка. А это понтовое место, лови краба. Лови краба. Развод. Гастробар. Господи. Говно. Надо гулять. Ходить, ловить свою осознанность. И тогда все будет хорошо. Вокзальчик такой прикольненький. Автовокзал. Свободен. Печенга. Шестой. Это в аэропорт. 106 это в аэропорт. Пироги. 50, 90,
Все дела. Тесту место. Автобусики. Пройдемся. О, мурал кайфовый, да? Вообще. Скользковато, но я иду вот с такой палкой кайфовой, добытой лично в рамках веганства. Так, на касс тут не увидишь. Где-то надо кассу-то найти нам будет. Мурал кайфовый, что говорить. Где-то здесь мостик. Ага, вон он. Мостик. Как-то на него надо попасть. Дым, рундук. Кулинария. Сувениры, кофе. О, нам сюда. Вот это норм. Угу. Так можно добраться до ледокола. Ты электрички. Куда-то ходят электрички. Паровозик стоит. Все прутся. Город холмистый. Станция такая приличная. Все у них прям. Уголек. Где-то тут бывает. Братья китайчата. Вот. Китайчата.
Тут все дела. Хостел, капсульный, туристический центр. О, сувениры, риба, оленина. Тут. Все тут. Пиво, риба, вино. Смотрим. Икра ежа с печенью трески 560 рублей. Гребешок, вот такие баночки. Сик, форель. Тунец, печень трески. 550 рублей, кстати. Вот эти смотри. Нормально. Форель. Форель. Тут цены разные. Там разные. Печень трески. 50, пожалуйста. Нормально. Стоит только подумать, вкусно она или нет. Вот и ледокольчик, видать. Вот так вот. Широковат. Это Мурманский пассажирский порт. Такая вот аллейка. Нормально. Тут все причалы. Хорошие фотки. Ледокол такой. Не маленький. Тут все, что хочешь тебе. Какая-то такая стелла. Вот такое. Такие.